Ребята, чувствую в этой локации, всем привет, аромат. И сначала не поняла, кто ж так ароматит. Здесь вижу, бутончики набирает мой Клеменсиорум Индонезия, который. М, Подумала сначала, что, возможно, ароматит Гунунгадинг. Но нет, вижу, у него тоже только появляются бутончики. Но он даже, знаете как, он бывает процветает, что я даже не замечаю. Цветет пару там, ну не часов, пару дней, и я бывает, если поливать не надо, я здесь не хожу, не заглядываю и все. И вот я обнаружила здесь новую симпатичную корзиночку ундулаты. А-ля-ля! Скоро будет красивое цветение. Девчонки мне писали насчет срезов. Девочки, ну вот видите, я вижу, кто ароматит. Видите, вот ус еще без листиков. Я думаю, что, может, здесь будут листики. Ну, в общем, я жду, жду. Возможно, это вот эта красота и ароматит. Ой, какая прелесть. Это акута варигата. Наконец-то. И у нее два цветоноса. И она такая красавица. Вот второй, девочки, цветонос. Такая прелесть. Но мне кажется, они только открылись, только набирают свой размер. Очень приятное, красивое у нее, симпатичное цветение, да? Вот так цветет акута варигата. Она растет не слишком быстро, но цветет у меня уже второй раз за несколько лет. Начала цвести прям с небольшого размера. И вот здесь новый цветоносик. Такая вот прелесть. Но мне кажется, еще цветочки полностью не открылись. Такие они интересные. Ой, фокусируйся. Захватывает изображение листа и пытается соскользнуть. Видите, фокус на красивый лист клеменсиорума. В общем, вот так вот. Красота, красота. Здесь еще было много корзиночек. Вот. У Каудаты Silver Splash видела я. Возможно, они там тоже уже поотцветали. Нет, вот есть. Еще даже не собирались, но они есть. В общем, ходят, цветут, радуют. И где-то я еще кого-то видела, девчонки. Раз корзинка, вот тут вторая. Вот здесь, по-моему, будут цветоносики. Вот здесь. Вот здесь. Каждые 20-30 сантиметров цветонос. Вот здесь цветонос, но пока без бутончиков. Так, что тут еще? И вот здесь тоже цветонос. Так что, девочки, вот такие вот дела. Цветем и пахнем. Так, слава богу, успокоился Рангсан, потому что у него очень много цветоносов, и он желает быть красивым. Финлейсоне, кстати, тоже был у нее цветонос. Это Финлейсоне Long Leaves. Ну, девочки, я когда срезала череночек под заказ, я как-то резанула, еще подумала, ту ли я веточку срезаю. И чикнула, и отрезала ус, на котором, который не надо было вообще отрезать, на котором был цветонос. Представляете? Потому что я, по-моему, ну она, по-моему, когда давно цвела у меня. Ну вот у нее есть цветоносик. Но пока бутонов пока я не вижу. Ну, цвела когда-то. В прошлом сезоне, мне кажется, она цвела. Так что вот так, девочки. Вот такие у нас новости. Эта красота прям... У нее, кстати, вот один цветонос, второй я вам показала, и вон там еще под листиком вот третий, да? Непонятно, он набирает бутоны? Нет, он бутоны пока вроде как не набирает. Ну и этих двух корзинок, ну, предостаточно. Обожаю такое сочетание, девочки, классное. Смотрите на это. Лист и цветение.
Когда-то, когда я начинала снимать только видео про хой, они у меня там еще были маленькими череночками, и мне поступил комментарий под видео: "Что вы нам показываете вот это вот? Одни листья". Кстати, загорел ачех, солнышко на него попадает. "Что вы нам вот это показываете? Цветочки нам показываете, что они у вас не цветут?" Ну вот пришло время, и они у меня тоже цветут. Так, все, жду Гунун Гадинг. Слона, слона говорю, гора слоновой кости в переводе с тайского. Гунунг Гадинг. Или это просто так сама. Не, ну Гунунг Гадинг — это гора слоновой кости. Видите, он загорает. Что-то мало на него желающих на срезике. Он такой клевый. Смотрите, как у него красиво загорает лист. Потом этот загар, когда интенсивность света уменьшается, либо когда притенишь, этот загар просто безболезненно для растения сходит. Он становится вот такой, как здесь в тенечке, просто зелененький. Красивая хоя. Чего не хотим, девочки? Классная хоечка. Так, и посмотрю, что здесь у меня. Ага, по-моему, непонятно. Калистофила там вроде затевалась на цветение, но какие-то там присохшие цветоносы. Но не потянула, пускай лучше растет. Калистофила калимантан. Сейчас покажу свою, на каком этапе моя калистофила контраст вен. Ой, на этапе высыхания, девочки. Надо ее сейчас срочно полить. Да, надо полить. Вот так она себя ведет. Вот такой у нее контраст вен. На солнышке она у меня растет. Вот такая вот красотка, спасенная мною. Чуть я без нее не осталась. Так, что там моя Лиза? Лизы черенок от моей большой Лизы. Девчонкам уехала большая моя взрослая Лиза. У меня спортивный был интерес из черенка заново вырастить Лизу. Вот Лиза дает, смотрите, девочки. Стояла сначала корнями, обвила комочек грунта, а теперь вот она уже разбудила почечку. И я думаю, что в принципе уже пора ее и перевалкой пересадить в больший объем уже с добавлением полноценного грунта. Это торф Классман. С торфа надо вытаскивать, потому что он, ну, не даст должного питания для роста хоечки. Такая вот. Я думала, все, выведу ее из коллекции, я вам рассказывала. Все равно взяла и оставила. Жадина, Аня, жадина. Опять будешь потом возмущаться, что цветет и слишком пахнет, ярко ароматит. Так, вот это моя, слушайте, хоя. Тут уже болото. Ой, знаете, как она называется? Мне ее подарили. Это Вителина. Вителина, там номер какой-то у нее был, по-моему, 180 какой-то там. Но она как-то у меня вот сидела, не хотела ничего растить. Я ее просто черенканула и череночек поставила в плагрон на мокрые пяточки. Не знаю, пока корней я не вижу. Надеюсь, что там ей какой-то влага какая-то ей подходит. Ну, как-то у меня что-то вителина, вот именно этот черенок, не захотела расти. Я срезала вот здесь листик один, и, ну, листик с черенком, с веточкой. И сейчас в водичке на укоренение стоит. Девочки, сейчас покажу флагеллату. Помните, что она у меня того собралась? Вот я ее перестала, я ее залила. Вот из всех хой, которые у меня есть, вот флагеллата у меня залилась. Я ее залила. Ну вот она стоит без... Я срезала черенок, там уже начинают появляться корни на черенке. В общем, ей не понравилось активное солнце, она как отреагировала, так как заболела. И плюс я ее залила, хотя она любит попить. Я сейчас водичку вниз не доливаю. В общем, она здесь приходит в себя возле Silver доллара, между Silver долларом и между вот этой Кэрри Splash. Слушайте, так я переживала за этот лист.
Но он отличный. Влюбленные хоя я их называю. Сейчас покажу, что там творит моя вторая влюбленная хоя, которая не сплэш, которая какая-то там другая. Но это, видите, как она особо не растет. Ну вот какой-то пиптик здесь есть. Ну, вырастила листик. Я думала, что будет он такой просто зеленый. Там же есть у меня один зеленый. Где? Или он тоже покрылся? А где зеленый? А, вот. Вот этот у меня единственный лист, который вот такой. Видите? Все остальные рябушки. Так, Silver Dollar прекрасно себя чувствует. Такой вот он уже пошел расти наверх, наверх, наверх. Я его не трогаю, вот он усик гонит наверх, стенка ему опорой является, потому что он уже перерос свою опору. Я его не трогаю. Пускай себе идет по стене вот туда вот наверх, под полкой. И растит себе красивые листочки. Хочу вот такие большие, крупные. Мне нравится. Так, здесь фаленопсис у меня цветет среди хоечек. В плагроне, девочки. Неплохо себя чувствует, неплохо. Так, стаканчики. Растит корешки, все у него хорошо. Растит листик. Надо не забывать удобрять, потому что в плагроне не хватает питания. Так, и вот хоечка, которая у меня ЕПС, как она, Сабах 961. Не ЕПС, а Сабах 961. Я вам ее показывала. Покажу еще раз. Вот новый листик. Такой классный. Потом он превращается в такой красивый, зеленый, мятный, большой. Но он не такой прям, чтобы большой, но красивый, шелестящий. Мне нравится. Как будто, знаете, какой-то папирус. Прикольно. Вот этот большой лист. Во. Я, кстати, ни разу еще... А нет, обманываю, делилась я этой хвоей. Девочки заказывали. Что-то не как-то... Она сейчас не сильно популярная, но это все явление, знаете, временное. Вот бывают какие-то, я так наблюдаю, кому что вот интересно. В основном мелколистные нравятся девчонкам хвои. Я тут двигаю свои горшки. В основном хотят мелколистные, боятся вот таких больших, они занимают место. Но у этих больших, у них вау-эффект по поводу вот листвы, понимаете. Если есть у вас куда его пустить, этот усик, прикрепить там его какой-нибудь вот такой вот держалкой к стене, нехай себе плетется, украшает вам помещение. Эти листы новые. Так, главное не дергать. Слушайте, может здесь еще одну такую фиксатор поставить? Да? Листья тяжелые. Я, наверное, сейчас еще один такой возьму. Я на тему брала вот эти вот штучки и прикреплю. Потому что он туда наверх полез, ус, раздвоился, и вон там уже залез в горшок к этому. А вон он. У Рангсана уже в горшке. Но новый листик мне вообще понравился. Такой красненький, прикольно. Ну, они тут все будут такие красненькие. И видите, тут как бы мало света ей, но она тут как в кроне деревьев такая. Молодец. И фаленопсис на ее фоне. Прям замечательно смотрится. И еще там у меня есть цветущие. Сейчас покажу вам. Ну, уже отцветающие. Я прогавила цветение одной прекрасной хои. Полинейра меня радует. Брогет, которая... Вот она неприхотливая. Я всегда в пример альбомаргинатный ставлю брогет. Вот видите, тут у нее ответвление. Марина, спасибо вам за эту прелесть. Ну вот реально люблю орхидеи. Ой, и орхидеи. Орхидеи тоже люблю. Орхидеи люблю. Люблю хвои и вообще растения, которые беспроблемные. Вот мне кажется, брогет полинейра, она беспроблемная. Вообще. Растет себе там тихонечко, вот растит себе свои красивые листики, хвостики русалки. Ну, зеленые, ну и что? Ну, без там каких-то точечек, цяточек. Хотя вот сплэшик я вижу у нее немножечко есть такой незначительный. А вот это, видите, вот это вот сердце. Я вам показывала, что это моя вот эта хоя. Вот она, уже много раз вам показываю.
И она каждый год вот это вытворяет, кидает ус. Вот она здесь была обрезана, девчонкам делала срезана. Раз, разбудила точку роста и пошла, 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 пошла. Вот уже где листья. Но она возле лампы остановилась. Надеюсь, что это ее все. И вот новые листики растет. Видите, какие симпатичные. Так, и здесь на окошке у меня, ну вот, конечно, любимица Буртони отцвела. Ну, она постоянно цветет. И вот я что нашла сегодня. Ну-ка шо? Надо уборку делать. Только вот пахло на днях. Но у нее много цветоносов, она красотка. Она, конечно, красотка. Девочки ее любят, заказывают. Аня, веточку Буртони положи тоже. Хорошо, девочки. Она у меня такая пышненькая. Видите, какие красивые у нее эти самые новые веточки, новые листики. Так, ну а рядом с Буртони вот не менее симпатичная Сигелатис. Девочки, я вот все, вот увижу в продаже Сигелатис Альба, приобрету. Вот у меня просто Сигелатис, Сигелатис вот этот Ах 001. И вот он цветет. Смотрите. Вот так он только открывает свои бутончики. Видите, он розовый. Ой, сейчас надо по-другому посмотреть. Сейчас я его сниму с подоконника, и мы с вами посмотрим, потому что от окна надо смотреть. В общем, еще надо купить вот этот, который... А какие еще есть? Вот он тут загорел, смотрите, как он загорел. Загорает, да. Вот, смотрите, как он. Еще только открывается. А тот оранжевый, я вам показывала такой, который обычный. Вот, казалось бы, оба сигелатисы, да, один вид, так сказать, но они разные. Цветовая гамма разная. Интересные такие конвертики. И он так вниз вот болтается. Прикольный, конечно. Я посмотрю, если они... Там у того тоже готовится корзинка. Будет... Я все хочу попасть на их одновременное цветение. Видите? Подгорел. Но он потом восстанавливается. Но тут вижу, вот прям подгорел, да. Короче, надо мне притенять это окно. Что-то придумать, закрыть от солнышка окно. Я в том году закрывала, в этом году еще не закрыла. Надо обязательно, может, какой-то кусочек тюли купить, что-то купить. Вот так вот это выглядит, цветет. Я, конечно, его почеренковала здесь уже. Уже пока не буду. Новый ус идет так. К усам лучше не дотрагиваться. Сейчас обожгу кончик. И все. И не будет он расти. Засохнет вот так вот, как вот этот. Видите, вот засох. Тоже, видать, лазила, тронула и все. Все, надо, чтобы он нарос. Потому он как-то однобокий. Хочу, чтобы с этой стороны тоже нарастил усиков и листиков. Красавец. Очень нравится мне. Девочки, Светлану здесь уже установила покрепче. Потому что кувыркается. Так, радует. Наконец-то. Год стояла после... Ну, не год. Ну, долго стояла вот эта красота. Хоя латифолия она теперь называется. И ничего не растила. После обрезки. Я ее черенковала девчонкам. Она была большая. И все. Она как обиделась на меня, не знаю. Наоборот же хои должны после черенкования охотно расти. Не тут-то было. С этой этот момент не прошел. Потом проснулся у нее ростик небольшой. Такое направление роста. Проснулась. А Жорка был маленьким. И он его сгрыз. Ну, обломал. Подбежал и так хрясь и все. И она опять стала месяца на 3, на 4. И вот только весной, наконец-то, вот она начала расти. Я очень довольна. Люблю ее, это красивые листья. Люблю, когда они большие. Лодочки такие с варигатностью внутренней. Красота. Но мне больше и не надо. Есть же еще альбомаргинатные, но они достаточно крупные. Многие собирают их разные, эти латифолии. А мне достаточно одной.
Она красивая. Вот в этом исполнении, по-моему, самая красивая из всех. Хотя всем по-разному кажется. Так, ты не сухая? Не, вроде еще такая тяжеленькая. Так, и вот кто меня здесь цвел. Моя любовь с такими красивыми листиками. Это Хоя Собак Бьюти. Вот дала мне 2 усика. Что-то с листиком непонятно. По-моему, прижатый был. Что-то с ним не то. Ну, короче говоря, так, надеюсь, не вредители поедут. Нет, это, видимо, что-то механическое. В общем, она здесь, девочки, я видела, что она открыла корзинку. Все, это она уже отцветает. Уже, видите, заворачивает вовнутрь свои лепесточки. Но они были вот выгнуты наружу. А, не пойму. Или она на вечер закрывается? Девочки, не поняла. Но она же была открытые, они были. Она что, на вечер закрывает цветочки? Я не поняла. Я же уже несколько дней назад видела, что она цветет. А сегодня прихожу вот в таком состоянии. Это она только зацветает? Или она просто... Или она так отцветает, сворачивает эти... Интересно. Завтра приду гляну. Очень интересно. Ну, Хоя же не может отцветать, именно вот так сворачивать, как тюльпан или какой-то цветок, который на ночь закрывается. Сейчас уже 4 часа вечера. Но я не удивлюсь, если такое бывает. Тут у нее еще одна корзинка растет. Так, надо будет пронаблюдать. Все может быть. Так, чей тут у меня носик в носик мне? Это, кстати, Хоя Кагаенсис. Кагаенсис, интересная такая Хоя. Она у меня такая пушистая. Подарок тоже. Вот тут вот у меня свисает над головой. Так, девочки, вот такие вот дела. И триколор. Моя любовь. Триколор. Триколор. Если иметь карнозу, то иметь карнозу триколор. Такое мое мнение. Она очень интересная. Но они там разные есть, карнозы. Но это вот одна из красивых. А, девочки, это он отцветает. Видите, я его дернула, все. Это он получается, да, да, все, все. Значит, он закрывает свои цветочки, и когда отцветает. То есть он их открыл, этот Хой открыл. Тут еще один цветонос, смотрите, новый. Он, получается, открыл, а потом, получается, он подцвел пару дней этот куст, и потом вот так закрывает. Ага, все понятно. Суду все ясно. Так, все. Показала вам своих красоток. Вот такие вот красавицы. Сейчас еще парочку покажу, которые вот как растут, покажу. Так, и здесь у меня еще парочку таких любимых. Вот одна из них, девчонки. Это одна из любимейших лакуноз. Лакуноза Бруно. Вот такие мы уже взрослые. Почти забросила ее вот этот краюшек, растущий наверх. Ой, но он непослушный. Девочки, ну вот если лакуноза, то, конечно, Бруно. Не, ну бесспорно много красивых лакуноз. Но Бруно это прям такая, знаете, много в одном. Здесь и такая варигатность симпатичная, и листики такие с волнистым краем. Интересная мелколистная хоечка. Так она у меня уже подросла. Такая вот молодец. Так, ну вот не скажу ничего хорошего пока про свою лакунозу варигату. Видите, вот как она себя чувствует. Была в теплице. И в теплице ничего хорошего не произошло. Стоит на месте и все. Я думаю, что большой горшочек для нее. Просто был уже наполненный стаканчик. Я воткнула. Даже интересно. Ну, корней пока не видно. В общем, короче. Такая вот
пока еще история без продолжения. Ну, вроде там что-то теплится, надежда. Возможно, что-то и будет. И моя многострадальная Белла Луис Буис. Вроде ничего. Вроде ничего. Спасла я один черенок. Но вот так это выглядит. Девочки, у меня прямо какая-то история бесконечно печальная с этим видом хвои. Не знаю, как у вас, но у меня вот с этой вот красавицей как-то не складывается. Уже пробовала ее и на гидропонике выращивать, но ничего не получается. Ну, надеюсь вот на этот вот черенок. Так что на этой оптимистической ноте, что все будет хорошо, вот покажу вам еще карнозу, которая называется Новохост. Она здесь у меня на окошке. Тоже прелестница, отличница. Ну, долго не хотела расти. Потом все-таки надумала меня порадовать. Все, всех обнимаю. Всем всего самого наилучшего. Всем здоровых, красивых хвоечек. Новых видов желанных, новых хотелок и побольше места, девочки, для этой роскоши. Девочки, мальчики, привет! Репортаж про хвоечки. Ну, как вы видите, я немножко расстроилась, потому что хвоя эта называется Светлана. Она мне очень тяжело дается в уходе. И вот, наконец-то, у нее появился вот такой красивый лист вот на этом месте. Я так обрадовалась. Ну, такой лист, девочки, ну просто загляденье. Темная, красивая, глянцевая пластина со сплэшем. А размер? Слушайте, ну просто вау. Мне прям не хочется его выбрасывать. Но он отпал. Почему он отпал? Потому что я своими действиями, такими, знаете, быстрыми, как-то вот я вот, в общем, я перевернула ее, и он упал именно на этот лист. Он немножко, видно, пересох. И я прям расстроилась. Я уже несколько лет, ну, года полтора, наверное, пытаюсь ее как-то привести в чувство, адаптировать у себя. Хвоя Светлана еще та штучка. И вот такой лист, я прям пищала от восторга, от удовольствия, когда увидела этот лист. Он увеличивался с каждым днем все больше и больше в размере. И вот смотрите, здесь до этого вырос вот такой листик, не очень, а потом на весну как пошел расти красивый лист. И я поняла, что она, конечно, умеет делать сюрпризы. Ну и теперь я погрустила и буду ждать следующий узелок. Вот он, видите? И на этом узелке, по-моему, цветонос с одной стороны, да, девочки? Ой, сейчас вот опять переверну, пытаюсь сфокусировать. С одной стороны, по-моему, цветонос, а с другой лист. В общем, я буду очень аккуратно и хочу взять кашпо. И вот этот горшок, который не шибко-то и устойчивый, я его сейчас поставлю в кашпо. Хотя вот листья могут, вот этот лист может мешать. Но посмотрите, какие первые листья. Покупала ее, по-моему, с одним, каким-то нижним. Потом вырос вот такой. Дальше она начала мельчить, но она как-то так долго стояла у меня. И вот такой подарок. Мне даже девочки говорили: Аня, это у тебя вроде как не Светлана. Девочки, ну вроде покупала как Светлану. Не знаю. В общем, немножко расстроилась. Такая красота. В общем, ждала от нее прям вот этой красоты, дождалась, и на тебе. Ну, надеюсь, что дальше она пойдет расти. Она вот засушила мне ус, понимаете, вот так вот она растет с большим натягом. Ну, надеюсь, у нас все получится. И листики будут только такие и больше. Видимо, света там, она у меня стоит внизу. Света не так уж и много ей, и она тогда вот такие красивые листья дает. Когда много света, она мельчит листики, какие-то такие не очень. В общем, девочки, пожаловалась вам. Знаю, что у вас тоже всякое бывает.
И хуи часто, когда пересыхают, у них же, в принципе, вверх площадь больше, чем там обычно у нас они в маленьких горшочках, и переворачиваются, падают. У меня недавно айсенсис упала, тоже вся там побилась. Ой, господи, девочки. Только зевнешь с поливом, все. Гвоздями к полкам их прибивай. Такие красотки. Да, Лимош? Да, Лимош тоже. Девочки писали, Аня, редко показываете Лимошу, девочки. Ну вот, она тут балаганит, передает вам привет. Вот так вот. Такая вот у меня сегодня история со Светланой. Как ваши, Светланы? Хорошо растут, не очень? Что у вас там происходит? Я, конечно, увидела, что она может, и я прям влюблена. Влюблена, и теперь буду ждать вот этот листик. Прям боюсь даже. Боюсь сюда даже касаться. И неужели она когда-то зацветет? Да, похоже на цветоносик. Ну хорошо, было бы неплохо, неплохо.